Привет, ребята! Спасибо вам за активность на первой части комикса. Я очень вам благодарна. Еще хотите, сегодня я устрою вам еще одну сходку. Но если вы хотите. И я свой перевод-сервер скину в телеграм-канал, так что можете и подписаться на него. Я буду там устраивать сходки, устраивать опросы и просто с вами разговаривать. Нужны актеры озвучки, чтобы кто-то смог озвучивать некоторых тунов. Если вы сможете, то мне будет очень приятно. Я скину в телеграм-канале, каких тунов нужно озвучивать, и я раздам вам, кто кого будет озвучивать.